Ассаламу алейкум. Делаются дороги в селении Мусультемахи. Вот местные сельчане тоже ушли, работают. Магомед Хавилович, пару слов. Что я могу сказать? Конечно, я очень благодарен дорожному отделу Баутина, Левчинского района за то, что выделил нам транспорт, за то, что наша дорога привела в такое состояние, а то они были уже в состоянии. И поблагодарить наш джамиат, который работает, уже третий день мы работаем. Иншаллах, мы эту дорогу закончим. Мы благодарим всех, кто какой-то хоть малейший помощь оказал. Спасибо большое всем, кто помог и помогает.